Вот хочу сделать камин. Там у меня второй этажик есть, недостроенный. Вот. Что-то какое-то плохое освещение. Было видно, что это телевизор. Обычный телевизор. Вставлена флешка загруженная. И примерно будет такой камин. Вот. Так, окей, полный. Так, у меня вот такие ножки будут из балясины сделаны. Вот, пачка камней. Вот такой вот камень будет у меня как облицовочный. Вот такой вот камешек облицовочный. Тоненькие балясины на ножки купил, но они будут смотреться не очень красиво. Придется их применить куда-нибудь в другую область. А толстые балясинки вот такие мощные. Вот ножки. Это мы отпилим. И получится у нас нога. Я уже кусок отпилил. Вот так вот, да? Так, вот в этом проеме хочу поставить камин. Так, здесь у меня в комнате стоит одна батарея. Вот. Так, немножко зацеплю батареи, да? Здесь стенд электрический вкрученный. Вот, а на улицу у меня выходит газовый котел самодельный. Расход топлива одного баллона большого, который вот в этом углу у меня стоит в комнате в тепле. Вот, хватает на 2 недели. Отопление не выключая. Вот такое газовое отопление у меня. Вот тут вот труба. Даже вот тут вот датчик какой-то есть. Сейчас показывает плюс 20. Вот, но это от батарейки, от такой пока работает у меня отопление. Потому что украинский вот этот нагреватель с Украины купленный, сделанный в Украине, он не работает совсем. Даже года не проработает. Сейчас есть другие обогреватели. Вот такое отопление. Вот, а здесь вот нужно сделать мне камин. Вагонку я уже начал немножечко подстаивать. Вот. Металлической щеткой надрели. И немножечко добавил клена. Морилки клен. Немножко покраснела она у меня. И лаком. Одним слоем пока покрасил. Вот. Вот буду делать здесь камин. Камин будет у меня делаться вот из таких вот ступенек. Одна 1,40 м, другая метровая. Вот, будем их сюда прикреплять. Так, продолжим делать камин. Вот, сейчас буду полочка у меня тут такая метровая. Я ее по ширине уменьшил. Ну, ступенька от лестницы для Мурлен купим. Вот.
Сейчас балясеньки уменьшил. Одна штучка по 500 рублей стоит. Сейчас я пару поставлю по углам. Вот так он поставим. Сейчас. Вот так вот. Давай, сейчас мы их будем крепить вот на такие штырьки с двух сторон. Вкрутим и базин куда-то идем в пол. Сверху ноги закрутил. Вымерил, что снизу, что сверху. Вымерил по 1,5 сантиметра от края. Немножко по-другому, как бы мне казалось, что она не будет смотреться. Вот. И тут тоже вымерил, просверлил сверлышко. Наверное, таким под шурупчик, чтобы ничего не треснуло, спокойно зашло. Вот сейчас у нас низ вымерим. И такие вот шпилечки мы вкрутим и закрутим ножки. Потом все это сверху представим. Вот. Начал фанеркой обделывать бока и пластиночку такую вот в магазине купил. Сейчас она будет крепиться, просто прижиматься фанеркой. Вот с этого края нету. Вот, примерно я под шурупчик запихну. Так. Прижали фанеркой. Будем дальше делать фасад. Делать будем из фанеры. Короб. Вот, я такой вот сделал короб. Ну, я оставил белый, потому что они будут обычным прозрачным лаком. Вот эти бока еще тоже будут лаком обрабатываться, просто он вонючий, я его в последнюю часть буду лачить. Вот такой вот короб. Покрасил я его темной краской, чтобы где-то недостатки, если проявится между швами, камнем, чтобы белого не было видно. Вот обработка идет. Приискал силикон, макрофлекс взял. Камушком. Углы, конечно, будут какие-нибудь такие. Полочки. У нас. Потом можно вытащить будет когда-нибудь. Камень обрабатываю. Камни обрабатываю. Чем-нибудь металлическим. Сколы эти обрабатываются хорошо, стружка ссыпается. Также распиливаю специальным
железным диском пока мне. Вот. Так, ну вот, примерно остановились и чуть сложил тут. Угол вниз пошел. Ниточку положил вот такие вот несколько капель силикона. Вот. Чуть-чуть с выступом здесь, чтобы не ровно было. Чтобы доски видно не было. Там может быть камень сделается. Вот. Смотрим. Шовчик. Я думаю, что однако. Поставим, чтобы было видно. Ага, вот. Вот так ниточкой края поправляю. Работа. Проще пареной репы. Русские говорили, да? Руси. Сейчас не знаю, что говорят. Ржись говорят. А у нас в руках непонятно что. То ли гипс здесь, то ли еще что-нибудь. Краюшки и разные наплывы. Вот они аккуратненько счищаются. Вот. Готовим плитку. Собственно, простой железочкой вот такой для легкой. Как говорится, что под руку попадется. Специального инструмента для этого, я думаю, что нету. Ну, так примерно нет. Предварительно ее приложить, посмотреть.